От Кремля до Как красиво! характерной чертой центра Москвы является причудливая сеть переулков. Это существенная особенность старинных городов, имеющих многовековую историю, таких, например, как Таллин, Тбилиси, Москва. В новых же городах, построенных не так давно, мы не найдем этого Ой, хотя бы причиной возникновения такой планировки были хаотичность застройки и обилие мелких участков, к которым прокладывались узкие дорожки, превратившиеся со временем в переулки. Город Москва некоторое время назывался даже Пучком, а лишь потом за ним утвердилось название Москва. Вероятнее всего по реке. Очки говорят название финское, обозначающее то ли смородину, то ли крутящуюся, искривленную, или иную направленность. Некоторые называли реку Москву Мосткова, производя это имя от мостков на реке. Известно и то, что в северо-восточной Руси много рек, имена которых заканчиваются на «ва», «протва», «сылва», «косва», а «ва» по-фински значит «вода». Отсюда вывод: город назвали Москвой по реке, а реку назвали Москвой по неустановленным пока причинам. Москву часто называют городом на семи холмах. Это произошло потому, что древние хотели показать итальянский город, Рим именовали Центра, то есть столицу Византии. На самом же деле, в Москве гораздо меньше сил, так как расположен город чистый и богающий экономически. В течение времени Москва известна кольцевой. Так сложилось исторически. Центральные кольца в средневековой Москве образовывали 4 крепостные стены города. Одно кольцо располагалось в другом, другое в третьем, в четвертом, больше по диаметру. Впоследствии, когда крепостные стены были снесены за ненадобностью, на их месте образовались, например, бульварное кольцо и Садовое кольцо. Однако и в 20 веке кольцевая застройка не отпускала умы московских градостроителей. Например, кольцевая линия метро – единственная, которая замыкается Сокольское и движется по кругу. Или Третье транспортное кольцо –